Ukraine, a big and rich country that's always been hand in hand with Russia, until recently. 2014. A coup divides Ukraine and leads to fratricidal war in Donbas. A war that continues to this day. On the edge of a large field near Lugansk, a mass grave. Locals say that the people buried here are mostly civilians, who were allegedly killed by Ukrainian paramilitary groups in the summer of 2014. Только здесь, вот в этом месте, покоится от 300 до 500 мирных жителей, убитых военно-политическим руководством Украины. Все это называется одним словом геноцид. Anna Soroka leads a special committee for collecting evidence of the Ukrainian government's alleged war crimes against the people of Lugansk. Мы никогда этого не забудем и не простим. There are many burial sites like this in Donbas. I'm here for 5 minutes, and then I'm told the first five people they found, it was five decapitated heads. They were all civilians. Who does this to people? You can't say that there wasn't war crimes. In the area around Verkhnishe Verivka, a village in the Lugansk People's Republic, 36 civilian bodies are being exhumed. George Eliasson, an American journalist, claims he repeatedly sent reports of alleged crimes like this to European and American media. My hope is that this begins the process to bring this into an international forum. But when you see these grave travesties, you want to help bring that closure to them. That's why I'm here. Unfortunately, in most conflicts that we find around the world, atrocities have been committed, extrajudicial killings. This is how Charles Kupchan, who served as special assistant to US President Barack Obama, explains the situation in Donbas. Unfortunately, when you have conflicts of this sort, those kinds of incidents take place. You can't walk into this and say, well, it was war, it happens. No, it doesn't. People don't cut each other's heads off. And especially not civilians. Armies don't do this. Maybe ISIS does this. And what do you do with groups like ISIS? How is Ukraine different? In areas where Ukrainian nationalist battalions reportedly rampaged, burials like this are not uncommon. You can't say that there wasn't war crimes. It started on December the 10th, 2013. U.S. Assistant Secretary of State Victoria Nuland arrives in Kiev, accompanied by Jeffrey Pyatt, the U.S. ambassador to Ukraine. The American politician visits the Maidan, Kiev, and hands out biscuits among the crowd. The color revolution is ready. When I saw Nuland handing out the cookies, I understood that this was also the work of the criminal United States government. I don't think that there is anything really untoward about having an American diplomat there handing out cookies. I'm a patriotic American. I love the American people, but I hate the American government. It is the Fourth Reich. It is the equivalence of Nazi Germany today. Former U.S. Army corporal and now a militia member of the Donetsk People's Republic, Russell Bentley says this is what happens to countries facing NATO and the USA. Devastation and war. Syria. Iraq. Afghanistan. Libya. Yugoslavia.
And now Ukraine is joining the list of countries devastated by the outcome of a color revolution. For starters, I wouldn't call it a coup. I would call it the popular overthrow of an illegitimate regime. I was in Maidan in 2014 when the Maidan started. It was not the plan of Ukraine. This is a civil war situation, fueled from abroad, not from Russia, but fueled from Pentagon, fueled from Washington, from Canada, from Finland even. Directly from Nazi Germany. Thanks to the Finnish journalist Janos Putkonen, people in the West can know what's really happening in Ukraine, and not just what's reported by Western media. This is a civil war situation, not war between Ukraine and Russia, but war from the West against Russian world. On February the 23rd, 2014, just after Maidan, the Ukrainian parliament votes to repeal the law on the basics of state language policy. They suggest limiting the use of the Russian language in a country where vast territories are populated by Russian speakers who consider Russian their native tongue. У нас здесь русскоговорящий регион. Для нас очень сильно было это и больно. У нас в городах пошли митинги. Мирные митинги, я подчеркиваю, мирные. Мы не согласны с переписыванием истории, с тем, что Россия из ближайшего брата стала врагом. Мы не согласны с тем, что украинский язык – это основной. Донбасс resident Андрей Тимохин, a legislator and teacher with 30 years experience, felt he had to take up arms to defend his ideals, condemned on Maidan. Мы писали бумаги в областной совет, в Киев отправляли, что мы не согласны с этим, давайте на законодательном уровне решать все цивилизованно. On April the 13th, 2014, military action began in southeastern Ukraine. The authorities in Kiev called it an anti-terrorist operation. Это была армия просто, которая пришла зачем-то. Их останавливали, не надо сюда идти. Славяне воюют со славянами. Это гражданская война. Commander Roman Amelchenko has defended cities and villages in Donbass since it all started. Вот так вот. Им нужна территория. США, Англии, Канаде. Почему? Им нужна территория, на которой они могут поставить свои базы. Для того, чтобы нанести одномоментные, безответный удар по территории России. The West's true intentions are no secret to the people of Donbass, according to Edward Basurin, who says, first of all, it's about pressure on Russia. Плечо под сколько, как мы говорим, военные, да? Чем ближе находится военная база иностранного государства, границы другого государства, имею в виду Российской Федерации, то время подлета любого вида оружия быстрее, и реакция на него становится сложнее. Odessa supports Donbass. People take to the streets to demand a referendum. Люди не восприняли госпереворот и всячески думали, что делать дальше, потому что так, как разворачивалось событие на Украине, скажем так, люди не готовы были принимать. Для меня это был госпереворот, организованный нашими олигархами при поддержке американских и европейских спецслужб. Igor Polovnev witnessed those tragic events in Odessa and believes that his survival was nothing short of a miracle. 1 мая прошла очень серьезная демонстрация. Порядка 20 тысяч человек. Весь город стоял на ушах.
Возможно, после этого было принято какое-то решение устроить 2 мая бойню. Residents of Odessa insist that the authorities must listen more to their requests, come to the negotiating table and find a suitable compromise. Но нам ничего не дают рабы. Или сейчас мы их запакуем всех, или в понедельник заштурмуем вас. Команды и руководство осуществляли люди с Западной Украины. Они отличаются от всех остальных украинцев достаточно серьезно. Потому что это уже не те славяне, не тот язык. Все отличается, видно. И я лично видел на крышах людей с пистолетами. May the 2nd, 2014. People who asked for a peaceful referendum and the chance to speak their native language were burned alive in Odessa's trade union building. Более того, когда уже происходили события в Доме профсоюзов, полиция ничего не делала. Я не собирался выходить из Дома профсоюзов, я видел, что делалось внизу с людьми, которые спускались. Их забивали палками, цепями, арматурой. Меня на греческой тоже арматурой пытались забить. Но, я же говорю, я спортом занимался, как-то сблокировался. Many were killed by shots to the head. Тех, кто остался жив, и проводили через коридор позора, забивали палками, показывали этих людей ползущих и так далее. Официально погибших 48 человек. На самом деле, я думаю, что значительно больше, потому что очень много людей задохнулось от газа, очень много было забитых, очень много людей исчезли. Это люди, которые работают на определенные цели и задачи. Поэтому они будут делать все, чтобы оправдывать украинскую власть. Они поддерживают украинских националистов, практически откровенных нацистов. The trade union building supposedly simply caught fire. But many reacted differently. Правительство Украины, по сути дела, поощрило такие действия. Люди, которые пытались бежать, прыгали из окон, в них стреляли. Все делается для того, чтобы навредить России. Люди жили дружно. Русский муж, жена украинка, украинский муж, жена русская. Братство было. А сейчас там происходит непонятно что. Украинцы и русские, белорусы, это, по сути, народ одной матери, одной исторической колыбели. Надо сделать все возможное, чтобы замирить, найти возможности замирения. Донбасс – это русская территория. Раньше же была русская. Крым был русский. Это Россия. Убить всех до единого. Надо убивать. Я уверен в том, что если бы националистические батальоны и вооруженные формирования Украины на тот момент зашли на нашу территорию, это было бы повтором, в общем-то, тех трагических событий, которые произошли в Доме профсоюзов в Одессе. After events in Odessa, the head of the Lugansk People's Republic, Leonid Pasichnik, was left with no illusions about Kiev's intentions. Если бы мы себя не защитили, здесь бы была устроена достаточно серьезная резня. Most of Ukraine was broken, but Donbass has stood its ground. Donbass was the first place ever in history where the globalization and the Western hegemony was stopped by Kalashnikovs. By very, very different people than they have used to cope with. Desperate to resolve issues peacefully, Donbass citizens have called for a referendum. On May 11th, the Donetsk and Lugansk regions voted on their status. The Donetsk and Lugansk People's Republics declare themselves sovereign states. Народ пришел. Массово пришел.
Такого подъема народного я не видел, как был на референдуме. Люди пришли против вот этого всего зверства. Они высказали свою точку зрения, что они не хотят жить в такой Украине. People still couldn't believe in a substantial war. Although the streets of Donbass were already being patrolled by Ukrainian soldiers. Боевые действия начались с момента проведения референдума. Вот уже поступали первые раненые. Александр Торба, a respected physician in Lugansk, has operated on thousands of the wounded who've been taken to his hospital since the war began. Большинство из пострадавших это были мирные жители, которые выходили посмотреть на балкон, что происходит, или в окно, или залетали шальные пули. Events in Donbass and Odessa have had painful repercussions for Russia. Volunteers headed to Donbass. Он так переживал, и он однажды меня спросил: «Мама, как ты относишься к этим событиям, которые произошли в Одессе?» Я сказала: «Если бы я была моложе, я бы, наверное, взяла автомат и пошла защищать этих людей». Илья Качай enlisted as a volunteer and took up arms. Пошли лучшие люди добровольцами. Лучшие. Пошли помогать русским, когда они видели Одессу в огне. А это вот мой сын Александр Власов. И он подошел ко мне и говорит: «Мамулечка, ведь им же надо помогать». И я ему сказала: «Да, сынок, конечно. Им нужно помогать». Out of 45 people who enlisted, 40 died. Я считаю, что западный мир свою демократию почему-то продвигает кровью. С точки зрения Запада во всем виновата Россия. Потому что Россия якобы спонсирует, финансирует сепаратистские вот эти все течения. Вопрос в том, что течения-то эти начались после того, как сожгли Одессу. Это мое было решение после того, как сожгли Одессу. И я знаю, что большинство ребят-ополченцев подвигло именно на то, когда сожгли Одессу. The events unfolding in Ukraine are a cause for concern among anti-fascists around the world. People of different nationalities and from various countries have gone to Donbass. I served with some great people, the Sud Vremeni regiment, which was maybe 50 guys, volunteers from all over the world that came here to defend the idea of Russian people that were being attacked by the Ukrainian army. From Serbia, from Spain, from Italy, from the other side of Ukraine, from Russia as well, from America. I'm not the only American that's fought here. Pues de corte fascista y nacionalista que estaban promovidas por Estados Unidos y por la Unión Europea. Alexis Castillo, a Spanish anti-fascist, and his like-minded friends were watching events in Ukraine closely. Sucesos en Odessa, como la quema de personas que no habían hecho nada, simplemente se estaban manifestando contra lo que estaba ocurriendo en Maidán. Y en ese momento pues pensé venir por los acontecimientos de Odessa que habían ocurrido el 2 de mayo. April and May 2014. Hostilities are heating up. All of Donbass is soon ablaze. Civilians like miners, teachers and laborers are pouring into recruiting stations. Простые жители Донбасса, без оружия, практически без организации, без какой-то ополченцы, мы противостояли вооруженной до зубов армии. Погибали наши ребята, погибали мирные жители, и общественность, и простые граждане не единожды обращались к действующей на тот момент власти в Украине с просьбой решить вопрос мирным путем. Despite that, the Ukrainian government decided to designate the self-proclaimed republics as separatists and terrorist organizations. And you can do anything you want against terrorists. The road to devastating fratricidal war
is now open. Он что, залп сделал, изверг? June 2nd, the airplane attack, the airstrike against the Lugansk City Hall. There was a photo made after that attack of Inna Kukuruza, a woman with red hair. Both of her legs were blown off. She was sitting there looking up one moment before she died. She was looking into the camera going, what are you gonna do about this? What are you gonna do about this? And it was like she looked into my soul and she was asking me. And so I said, yes, of course. I'm going there to fight. I'm going to avenge the murder of these innocent civilians. On that day, 8 people were killed and 28 wounded. Зачем было поднимать этот самолет? Зачем было ракеты бить по администрации? Этот памятник поставил, чтобы увековечить тех людей, которые здесь погибли. Heavy fighting continued for Donetsk Airport. It was a strategic target, a crucial foothold for the Ukrainian army's advance. It is from beside the airport that the city is subjected to heavy shelling. And it's not just military personnel who perish. Civilians do too. Kievsky district in Donetsk, closest to the airport, is almost completely destroyed. From what I've personally seen, what the Ukrainian army did here in Donbas, the brutal murder they did on the Donbas population, on the infrastructure and private homes. Blogger Ronald van Amerongen from the Kingdom of the Netherlands has been covering events in Donbass since the coup in Maidan. It wasn't military war so much. Until this day, they target civilians, not so much military targets. And that is pure terror. Были перебои с водой, да, ее подвозили машинами, цистерны только подвезут, люди подходят, или же, например, хлеб привозили, да. Как только скопление людей массово идет, начинаются обстрелы. Особенно травмы становились тяжелее, когда были обстрелы градами. Очень много было покойных там людей, которые получали травмы, несовместимые с жизнью. Саур Могила is a sacred place for the people of Donbas. During World War II, more than 23,000 Soviet soldiers died in battle here, fighting to liberate Donbas from the Nazi invaders. This impressive memorial complex was built in their honor. History repeats itself. From early June to August 2014, Ukrainian army battalions attack the high ground. The hottest, bloodiest days fell to soldiers of the Vostok battalion.
Out of 32 defenders, only 5 survived. 27 lost their lives, but they held their ground. Soviet soldiers are buried here. Their remains were found while clearing the ground of shells. The Ukrainian army death toll is in the hundreds. Two Slavic nations are destroying each other for the benefit of the West. During that terrible summer of 2014, heavy artillery shells Donbas cities and villages. Bombs fall, and snipers take aim. Во что превратились цветущие, счастливые, нормальные населенные пункты. Здесь жила хорошая, добрая, когда-то счастливая семья. Ходили в школу детки. Портрет хозяйки. Счастливое, хорошее лицо, красивое. Теперь посмотрите, во что превратилось и это подворье, и населенный пункт весь. И он такой не один. Вы посмотрите, разрушенный Донбасс. Наш Донбасс разрушенный. Я никогда в жизни не дам команду применять оружие серьезно, если я знаю, что там находятся мирные жители. The Ukrainian army is diverse. There's a huge void between nationalist volunteer battalions and the Ukrainian military force, the UAF. ВСУ – это простые граждане, резервисты, там, солдаты, которые в свое время служили. Многие из них, они даже не хотят воевать, но им приходится, потому что по украинскому законодательству ему грозит тюремный срок в случае отказа идти воевать. Ребят, которые правительство Украины призывало служить в армию, они, во-первых, не знали, куда их направляют. Матерям объясняли, что они идут на учения. Olga Kobtseva works on a prisoner exchange program. She has met several Ukrainian mothers searching for missing sons. Это молодые ребята были, 18, 19, 21 год. Они сами не понимали, что произошло. Их призывали в армию просто на учения. And these young, untrained men are allegedly being sent to the front line, with national battalions marching behind. Вперед, они все же посылают этих молодых парней, которые идут впереди, они сзади, как заградительные отряды, не дают им отступать. Подобные факты мы видели здесь, на нашей территории, в 2014 году. Это ли не фашизм? Они не должны умирать за интересы Америки. Украинские матери, они не знают истинную судьбу своих детей. Нам известно от местных жителей, которые проживают в станице Луганской, они видели такие картины, когда вырывались котлованы, вызывалась такая техника, как экскаватор, и привозились КАМАЗы, заполненные полностью телами. И эти тела сбрасывались в эти ямы, и они закапывались. В лице господина Порошенко были закуплены передвижные крематории. Для чего они были закуплены? Для того, чтобы скрыть то количество жертв, то количество людей, которые погибли. Locals call the volunteer nationalist battalions Dobrobats. Чем занимались добробаты конкретно в плане военных преступлений? Пытки, изнасилования, внесудебные расправы, грабежи, мародерство. Василий Прозоров, a former Ukraine Security Service lieutenant colonel, joined the militiamen in 2014. That was a decision of conscience. Risking his own life, he rescued more than 100 civilians and Donbass defenders. Что касается вот реально жутких вещей, то, чему я был свидетелем, рота «Торнадо» попала в разряд уголовных дел. И во время обыска и осмотра мобильных телефонов бойцов этого подразделения вскрылось, что в подвале школы, где у них была база, они устроили реально пыточную комнату, в которой людей
подвешивали там к потолку за руки, за ноги. Насиловали как мужчин, так и женщин. Насиловали детей. Отрезали пальцы. Вырезали буквы ДНР на спине. Людей по-разному там пытали, применяли меры физического воздействия. Люди приходят с убитой психикой, но это калеки. С ними очень тяжело работать, и смотреть на них тяжело. Дмитрий Калашников, head of the Health Ministry Medical Examiner's Office in the Donetsk People's Republic, has treated many victims of this war. Да, парень побывал в плену, ну так называемые национальные батальоны, и вот так вот издевались. Такие пули бывают, она очень сильно деформируется, причиняет огромные внутренние повреждения, разрывы внутренних органов. И потом ее тяжело найти. Калибры натовские, их невозможно выстрелить с автомата Калашникова. The list of the Nationalist Battalion's alleged crimes is long and sorrowful. Этим занимался не только Айдар, и Азов, и Донбасс. На местах их дислокации были обнаружены массовые захоронения мирных жителей, даже беременных женщин. В Новосветловке вообще отличились тот же батальон «Донбасс», когда они насиловали малолетних девочек. Это ли не зверство? Даже Хрящеватая половину деревни угробили. Это факты, опять же, всеми зафиксированы. These Nazi groups, some of them used batches of conqueror, and they were promised slaves and land from Donbass. Мы знаем фамилии этих военных преступников, знаем командиров, которые отдают эти приказы. Это все зафиксировано. Мы ждем суда за использование запрещенных методов войны, которые со стороны Украины применялись и продолжают применяться по сей день. Animal rights demonstrations like this are commonplace in European cities. The whole population of Donbas has been shown as a terrorist. We witness a huge information war waged against the Donbas people and Russia. Everything basically what was told in the Western mainstream media was just absolute lie. And when I came here first time in the beginning of 15, and I saw these beautiful people, millions of them, and I understood the magnitude of the lie, I was in shock. Even I knew that it's happening. That's why the reason why I came. But when I saw it in my own eyes, that they were treated worse than a dog, worse than any animal. So the demonization against the Russian world in the Western propaganda is a very terrible thing. It's a very frightful thing. Western and Ukrainian mass media often keep silent about alleged crimes committed by nationalist battalions, frequently failing to report accurately and blaming the militiamen for the victims. Parce que les médias français cachent la vérité et présentent la Russie comme étant l'agresseur de l'Ukraine et apporter un soutien à la population. L'armée de Kiev qui agresse clairement les populations, qui bombarde quotidiennement les infrastructures civiles sous prétexte de bombarder les pro-russes, alors que les pro-russes ne se cachent pas du tout au sein de la population. In the summer of 2014, battle begins on a land that hasn't seen hostilities since World War II. July 2014.
the Isvarana cauldron. August, the Ilovaisk cauldron. More than 7,000 Ukrainian troops found themselves surrounded. Когда их брали в котлы, и они сдавались массово, там не десятками, там сотнями сдавались. На Россию бежали, как они говорят, на территорию страны агрессора. И причем после этого командиров, которые выводили своих бойцов на территорию России, их судили на Украине за предательство. Только потому, что он оставил своих бойцов живых и вышел на территорию России. Ukraine is in a disastrous position. On September the 5th, 2014, the first Minsk agreements for a peaceful settlement of the military conflict in Donbass are signed. Изначально Минское соглашение спасло Украину от полнейшего разгрома. Мы тогда были на таком подъеме, что летели бы они не знаю куда. After the papers were signed, the two sides accused each other of breaking the agreement. Порошенко вообще рассматривал подписание Минских соглашений как, знаете, сейчас можно подписать все что угодно, а дальше мы потом найдем, как это не выполнять, но это мы будем решать уже потом. Там первым пунктом же написано прекращение огня, этого нет. С другой стороны, благодаря этим договоренностям в какой-то степени стабилизировала сама ситуация по линии фронта, поэтому Минские соглашения в этом плане не очень нужны. However, in January 2015, new fighting broke out near the town of Debaltseve. That reckless plan resulted in the Debaltseve cauldron. According to the militia, Ukraine lost up to 8,000 troops in the three cauldrons. Непонятно, по каких причинам украинский народ просто уничтожает сам себя. Потому что и тут, с этой стороны, как мы их называем, сепаратисты, такие же самые люди. Мы такие же самые люди. Почему мы это делаем? Я хочу сейчас сказать украинским матерям. Вы не для этого родили своих сыновей, чтобы бросать их в такое пекло. Берегите их. There are countless of victims never counted for. And it's funded by the oligarchs. It's funded by the globalists. It's supported by NATO. Ukraine cannot stop this war until this headquarter is demolished. And when it happens, I promise you, civil war in Ukraine will stop next day. On February the 12th, 2015, the Minsk II agreement is signed, but the fighting continues. People can have different opinions about the course of events, but to me, it looks like an illegal, unabashed, open act of Russian aggression against sovereign Ukraine. Официальный Запад, он никогда не признает то, что на нашей территории фактически идет гражданская война и геноцид русскоязычного населения. Им очень выгодно говорить, что виновниками данной ситуации является Россия, что Россия захватчики и так далее. Но это не соответствует абсолютно никакой действительности. I have seen in my own eyes this happening when a so-called journalist come to Donbas. Take the microphone and lie. They're talking about some armed gangs driving around and oppressing people. We are in Donetsk with both of them. And I ask, where are they? Why you write like this? Where are these armed gangs? Really, show me one. You know that I'm paid to do it. Больше половины шахт закрыты и разрушены в результате боевых действий. Также была наша шахта разрушена практически большая часть. Mine 22, known as Komunarskaya, one of the few remaining mines in Donbass. Head of the mine, Alexander Pirogov, and his team managed to restart operations after it had been completely plundered by Ukrainian soldiers.
Сейчас мы пытаемся это восстановить, даже половину сейчас не восстановили, но руки не складываем, продолжаем. Risking their lives, the miners kept working under heavy fire. Во время пребывания на шахте находились в убежище, прятались от обстрелов. Вот он, указатель убежища. They once had to hide underground for two days. Опускали шахту, произошел обстрел. Пришлось выходить пешком по стволу вверх. В общей сложности провели на шахте двое суток. After the shelling, locals described the terrifying results. Здесь, в этой яме, были обнаружены тела мирных жителей. Обнаружили их по запаху. И когда откопали, обнаружили трупы мирных жителей. Рядом валялись гильзы стреляные. Мы знаем, мы помним, есть свидетельства очевидцев, что происходило. Идет проведение судебно-медицинской экспертизы, собираются база данных ДНК. A special DNA lab was set up in Donetsk. С начала 2017 года мы протипировали более 200 трупного материала и уже более 250 родственников. Это гуманно по отношению даже к телу погибшего. Те же социальные какие-то выплаты детям, это пенсии по потере кормильца. These children know all too well what war is. What they've never known is peace. Всю свою жизнь я прожила при войне. Мне 8 лет, я не знаю, когда мирное время, ну, я не знаю. Взрослые дяди, которые строили войну, они должны ее прекратить. Она уже длинная, сильная. Надо уже как-то заканчивать с этим. Вот. Мой папа погиб на войне, его похоронили как героя. Мама пошла за него в армию. В общем, я хочу, чтобы война скорее закончилась. И Гитлер, чтобы пропал навсегда. But these children will never sing, paint or dream again. Это памятник погибшим детям Луганщины. На территории, которая оккупирована Украиной, зачастую националистическими батальонами, типа «Айдар» или «Торнадо», убивались целые семьи. The Donetsk People's Republic also has a monument for the children who've died. Сейчас мы находимся на аллее ангелов. Это такое вот напоминание для всего Донбасса, какую цену мы заплатили за тот госпереворот, который произошел в Киеве в 2014 году. Дарья Морозова, a human rights commissioner for the Donetsk People's Republic, has repeatedly tried to convey the Donbass people's message to the West. Это наша земля. Мы родились на этой земле. И нам абсолютно не нужно диктовать условия, на каком языке мы должны говорить, в какие школы мы должны ходить, какой политике мы должны подчиняться. И нам не нужны ни две папы, ни две мамы. Нам не нужна пропаганда ЛГБТ, как это происходит сейчас на Украине. Нам не нужен тот фашизм, который сейчас агитируется на территорию Украины. Нам это чуждо. Это наша родная земля. Мы здесь родились, мы здесь проработали, протоптали, своим трудом все делали, своим трудом. The villages of Donetsky and Golubovskaya have become a dividing line. Some of the houses are just 200 or 300 meters from Ukrainian army positions. Guns are fired here every day. Ну, кто же нас может бомбить? Вот с той стороны Украины. Он, идешь и прислушивайся. Ой, где свистит?
Куда прятаться? Свистит, я падаю в кусты, пока просвистит. Это жизнь. Мы все здесь собирались, семья большая была. Вот, пожалуйста, беседки нет, кухни нет, подвала нет, ничего нету, все разбито. Так у нас на улице очень много погибло. Погибло. Тот же президент Зеленский. Разве он не отец? Разве у него нету детей и не было матери? Он же кто? Служитель Америки. Жить здесь – это жить в аду. В 2014 году первая смерть, 4-летний ребенок, Поляков Ванечка. Светлана у нас тоже подорвалась на растяжке, шла к маме. В 16 лет оборвалась ее жизнь. Семья Мазуров, 3 деток потеряли мать. Я не могу. Бывает и утром стреляют, бывают вечером, бывают стреляют полностью сутки. Прекратился обстрел, выходим на огороды, работаем. Вот буквально часа два назад тоже было пострелушки, такие хорошие пострелушки, тяжелым стреляли. Every village on the border has to withstand regular heavy fire. Snipers are always on the prowl too. У нас закрыли школу. У нас приходится детям каждый день кататься на автобусе в школу, в соседний город. Но этот автобус тоже обстреливают. Они обстреливают детей, не военных, а детей. Мы ехали домой, и начался обстрел. И мимо нашего школьного автобуса начали летать большие снаряды, красные. Это страшно, потому что ты в любой момент можешь лишиться своей жизни, которая даже толком не началась. Дети звонят со школы. «Мама, мы не можем ехать, стреляют. Мама, мы остановились, стреляют сильно. И мы, родители, сидим дома, мы просто сидим от того, что мы даже не можем с квартиры выйти, чтобы пойти детей забрать, потому что идут сильные обстрелы». In Ukraine today, there are American troops and European troops, and NATO has had a role in the country. But much of the effort has been a response to Russian aggression, has been a response to the fact that Russia went in illegally, has violated the sovereignty of its neighbors, and the United States and its NATO partners have felt an obligation to help Ukrainians better defend themselves. Политикам на Западе я хочу сказать только одно. Что вы делаете? Ну, посмотрите своими здраво, своими глазами, где вы видите здесь, что тут кто-то кого-то оккупировал, что здесь кто-то воюет, здесь мирные жители. Дети, старики, кого вы убиваете, спонсируете оружием, деньгами, чтобы нас убивали? Зачем? Так поступали только немцы, когда была Великая Отечественная война. Так же сейчас поступают и украинцы собственным народом, которые считают, что здесь воюет российская армия. Где российская армия? Может быть, она российская армия? Где? Это мирный поселок. Покажите, вот где? Найдите здесь хоть одного россиянина. Найдите. Вы 7 лет кричите кругом, что вы с Россией воюете, а фактически ее ж нет. Это вы убиваете нас, что мы не стали на колени перед вами, что не захотели иметь вот эти Хай Гитлер. I never been afraid for one day for Russian army because they are simply not here. Locals say the OSCE special monitoring mission to Ukraine performs its duties in Donbass quite selectively. They claim it mostly records details that support the Kiev authorities and their Western masters. ОБСЕ, к сожалению, вот никогда не приезжает вот на эти улицы. И в поселке мы тоже их не видим. ОБСЕ сюда дорогу забыла вообще с 15-го года. La gente cuando ve OBSE los miran como con rabia. ¿Por qué? Porque no hablan de lo que ocurre, pues que asesinan a personas, que disparan artillería contra las zonas urbanas, que disparan los francotiradores contra la población civil. Понад 13 тисяч загиблих, 30 тисяч поранених,
півтора мільйона людей змушені покинути свої домівки. Странные отчеты самого ОБСЕ не упомянуть самое главное, что из этих там 13 тысяч погибших на Донбассе, даже по оценкам ООН, 70% это жители как раз территории ДНР и ЛНР. Locals also say the situation has now escalated to the extreme. They claim shelling attacks have increased significantly over the past 9 months. Они ж каждый день бьют по нам, каждый день. Особенно зажигалки кидают. Почему ямкося стоят с водой? На всякий случай. What was done against the Donbas people can be done to any people, anywhere. Why? Just because they defend their culture, their language, their motherland. They can be shown as an enemy of the world. Байден практически разрешил Зеленскому не выполнять Минские соглашения. Украину все дальше и дальше подталкивают к развязыванию войны на Донбассе. But despite incessant shelling and international pressure, Donbass keeps living, working, and dreaming of a peaceful future. Without Ukraine. Абсолютное большинство уже не может себе представить в составе Украины, потому что между нами кровь. Слишком много крови, слишком много погибших, близких, родственников, соседей, знакомых. Очень трудно найти человека, который хотел бы возврата в Украину. Те же 2-3%, которые хотят возврата Украины, но они, увы, хотят возврата Украину прежнюю. До 2014 года. А то, что мы видим сейчас, что происходит с Украиной, здравомыслящий человек не может никак смотреть вот в эту сторону. Никогда. Никогда после этого всего мириться или возвращаться в Украину. Никогда. It's impossible. Just because of the war crimes done in Donbass. La gente de aquí no quiere estar dentro de Ucrania después de lo que han hecho. Esto lo tienen que comprender de una vez. Более 25 тысяч гражданских объектов разрушено. Только 315 школ и детских садов уничтожено. Более 2000 стариков, женщин, детей убиты. Как можно все это пережить? И мы выгоним эту всю фашистскую нечисть, которая хочет прийти на нашу землю. Мы не разрешим ей сюда зайти. Это наша земля. Мы здесь живем.